вопрос. Большинство режиссеров в своих мечтах, в своей профессиональной карьере хотят ставить большие взрослые спектакли, рассказать о волнующих весь мир проблемах, заново пересказать какую-то классическую историю. Почему вы вместо этого больше занимаетесь детским театром? Ну, потому что у меня цель ставить хорошие спектакли. И хорошие спектакли для разных людей, независимо от их возраста. Потому что я уверена, что качество произведения не зависит от его длины или от того, на какую аудиторию оно рассчитано. И классный детский спектакль намного лучше, чем посредственный взрослый, например. И так как я занимаюсь театром для детей разных возрастов, даже подростки не ходят в театр в одиночку. И поэтому спектакли для детей надо делать так, чтобы они были интересны и детям, и взрослым, что довольно сложно. Ведь особенность детских спектаклей заключается в том, что ребенок, даже подросток, он растет и он развивается, и именно в этот период формируется его личность, какой он будет в будущем, каким он станет взрослым. Существует ли внутри вас ответственность за свое творчество на то, каким будет этот новый человек, взрослый? Поскольку, обращаясь к взрослому человеку, можно воздействовать на его настроение в какой-то определенный момент. Достаточно сложно перевернуть его мир, в то время как детские спектакли напрямую формируют нового человека. Есть ли ответственность? Если да, то какая? И как вы избегаете прямой назидательности в своем творчестве? Ну, я уверена, что театр все-таки не может заменить то, что дают родители, потому что родители с ребенком 24/7, а театр, не знаю, раз или два в год, в зависимости от того, кто сколько туда ходит. И в своих спектаклях я стараюсь, конечно же, доносить какие-то мысли, которые я считаю важными. И понятно, что в спектаклях для совсем маленьких детей там могут быть мысли из серии «Попробуй поиграй с бумагой, смотри, как клево с ней можно играть». Или, например, у меня есть спектакль «Краски взбунтовались» про то, как здорово рисовать. И после этого спектакля, когда в коридоре мы потом слышим, что дети говорят родителям: «Мама, купи мне краски», вот это лучший отзыв просто. Но при этом и в детских спектаклях есть мысли, которые понятны родителям. Например, тоже спектакль про краски. Если для детей он про рисование, то для родителей он про расширение мира, про то, что надо не бояться выйти за пределы своей комнатки и начать общаться со всем остальным миром. И посмотрим, что завтра будут думать люди и как будут реагировать на «Лучший друг собаки». Но я думаю, что дети и взрослые увидят два разных спектакля. Не секрет, что в нашей стране, в нашем государстве проповедуются определенные принципы существования, определенные идеи. В вашем творчестве вы пытаетесь соответствовать этим идеям, либо у вас есть своя собственная точка зрения на этот мир и на то, как надо существовать в этом мире, и выражается ли это при создании ваших спектаклей? Ну, конечно, у меня есть моя точка зрения, и, к сожалению, я не могу какие-то вещи делать, как если бы их делал другой человек. Вот есть я с моим видением мира, с моим видением того, что хорошо и что такое плохо, и я могу делать вещи только, которые нравятся мне. К сожалению, не могу делать вещи, которые вот есть Маша, они понравятся Маше, я точно знаю, не знаю точно. Вот, но, честно говоря, я в том театре, которым я занимаюсь, я не чувствую прессинг, про который вы говорите. Потому что, мне кажется, есть скорее какие-то стереотипы, касающиеся театра для детей,
но они общие, они не про государство. Например, это просто театральный стереотип в России, что у нас очень любят нарратив и рассказывание истории. Я, например, видела какое-то количество западных спектаклей, где истории нет. И людям достаточно какого-то набора образов, метафор. У нас пока очень важно, чтобы была эта история. Точно так же, например, у нас почему-то сложилась традиция, что на детских спектаклях важно, чтобы ребенок смеялся. Вот все время, вот идеальный детский спектакль, смеющийся 60 минут подряд ребенок, потом выходит, у него тут мышцы все болят, вот спектакль прошел. Но мне кажется, дети, даже маленькие, они сложнее. У них есть не только эмоция смех, у них есть эмоция сопереживание, внимание, подключение, грусть. У них есть все те же эмоции, которые есть у взрослых. Я тоже понимаю, что в какой-то момент стало понятно, что если включить громкую музыку, яркий свет, на сцене двигаются поролоновые фигуры, вот детишки и смотрят. Но я надеюсь, что пытаюсь найти театральный способ разговора, который отличается от того, когда, знаете, приходят взрослые с детьми и смотрят такие, хотя бы вот ребенку нравится вот это вот все поролоновое одище. Каким вы видите будущее современного российского и, возможно, у вас есть уже мысли будущего татарского детского театра? Я, честно говоря, боюсь говорить за будущее театра, особенно татарского, учитывая то, что я не понимаю по-татарски, и то, что это театр, который говорит на языке даже другой языковой группы, что довольно сложно для нас. Тут другие интонации, другая логика построения фраз, и вообще он другой. Я могу говорить только про себя. Мне кажется, что очень здорово, что сейчас в театр приходят новые тексты, что сейчас дети смотрят спектакли уже не про Колобка или не про зайку и лисичку, которые живут в избушке, которую современный ребенок никогда не увидит, так же, в принципе, как и лису он увидит один раз в зоопарке, а какие-то современные истории про то, что видит ребенок каждый день, про то, что он может потом применить в своей игре, в своей жизни. Например, мне проще говорить на конкретных примерах. У меня есть спектакль про то, как мальчик Петя идет по городу Петербургу и везде слышит музыку. Рядом идет стройка, он слышит в ней музыку стройки. Он приходит к маме в пышечную, где она готовит пышки, он слышит музыку пышечной. И я надеюсь, что после этого спектакля и дети, и их родители будут внимательнее идти по городу и слушать, какая же музыка складывается из звуков этого города. И это как раз мой способ такого обучения. И надеюсь, что театр, которым я занимаюсь, он продолжит искать язык коммуникации с современными детьми, с современными взрослыми, которые много времени проводят в интернете, которые смотрят кино с ого-го какими спецэффектами, но при этом которые забывают, что можно сделать театр из коробочки и картоночки или из кубиков. Это же тоже важно, а это куда-то исчезает. Театральными сценками. Можете рассказать, где самое необычное место, где ставили вы свой спектакль для детей? Самое необычное, что мы делали, это я делала в составе творческой группы в рамках фестиваля «Точка доступа». Мы делали спектакль «Мифы удельного района». Он был для взрослых. Он был сделан на основе вербатима жителями удельного района, где Сева Лисовский превратил вербатим в мифы. То есть история про пуделя Тихона, который жил в этом районе, превратилась в мифы героические про 12 подвигов пуделя Тихона. И это был довольно необычный проект, потому что зрители с картой, с наушниками ходили по этому удельному району по определенному маршруту. И это, конечно, было очень странно. Теперь немножко про детские бэби-театры. В последние несколько лет в
Россию и, в частности, в Казань, Татарстан начал проникать так называемый формат бэби-театра. Но, к сожалению, многие не совсем понимают, что такое бэби-театр настоящий. Не могли бы просто, не то чтобы поставить точки над «и», а рассказать, что такое является настоящим бэби-театром, а что не является бэби-театром? Ой, мне кажется, как и с любым театром, каждый зритель решает для себя, что для него театр, а что нет, потому что есть взрослые люди, которые ходят на спектакли Волкострелова и выходят с криками «это не театр», а потом оттуда выходят счастливые театральные критики со словами «вот это театр, да!». У меня в Казани есть спектакль на сцене «Угол», он называется «Деловой бобер», он как раз это бэби-спектакль про бобра, который слишком много работал. И дело в том, что бэби-театр – это, по идее, театр для детей от 1,5 лет, но так как дети в таком раннем возрасте очень сильно меняются, то, например, театр, который интересен 1,5-леткам, может быть уже не интересен 4-леткам. И поэтому, в принципе, даже на бэби-спектаклях стоят разные возрастные категории, 1,5+, 2+, 3+. И еще бэби-спектакли, они же очень разные, потому что какие-то играются в садиках, например, это одна история, какие-то играются для семейной аудитории, родителей с детьми, это вообще другое. Вот. И какие-то спектакли, как, например, спектакли серии «Бэби-среда», в них дети на сцене, они вместе что-то с актерами делают, как-то работают с материалами, они суперинтерактивные. А есть спектакли, где, как в обычном театре, здесь зрители, здесь актеры, и на сцену заходить нельзя. И мне кажется, такое разнообразие театра для самых-самых маленьких, что есть, например, сейчас даже хореография для самых маленьких. Вот был у Татьяны Пряткиной балет «Лебединое озеро». Что есть концерты для самых маленьких. Мне кажется, это как раз хорошая основа для того, что когда эти люди подрастут, они смогут сходить на абсолютно разный театр. И у них будет как раз с детства понимание, что театр может быть и с надувными фигурами, и с бумажками, и с картонками, и с пакетами, и с красками, и какой угодно, и тогда им же проще потом будет воспринимать театр для более старших детей, а потом, и, надеюсь, будет поколение людей, которые театр для взрослых воспринимают как он может быть не только драматический. Вот, а теперь вернемся к нашим татарским делам. Русский язык, он флективный язык, а татарский язык аглюминативный. И логика построения фраз, то, что там исключительно строится сказуемо подлежащее, еще что-то, в то время как русский язык, он более вариативен, и он изменяется с помощью окончательных окончаний. Вот. Насколько трудно было работать с татарским языком и в чем особенность именно для вас работы с татарским языком на татарском материале? Ну, в целом довольно сложно работать на незнакомом тебе языке, особенно когда время от времени надо спрашивать у помрежа, а что сейчас говорят актеры, я не понимаю. Но у нас небольшая пьеса, у нас эскиз будет примерно на 30-35 минут. То есть в какой-то момент я уже знала, где что говорится, и по игровой ситуации я понимаю, что происходит, что говорят. И вот к последним дням мне уже не нужен был перевод, я знаю, сейчас происходит вот это, сейчас говорят примерно этот текст. Конечно, поначалу сложно работать с таким, на другом языке. Но мне кажется, что это какой-то очень важный опыт для театра, потому что когда ты по-татарски играешь не эпос, а какую-то современную историю, у тебя работают другие интонации. Потому что я слышу, как актеры в жизни говорят по-татарски, они говорят по-другому, чем на сцене. И сейчас, мне кажется, получается довольно интересно, когда язык на сцене начинает приближаться к тому языку, на котором они говорят в жизни. С вашей точки зрения, в чем особенность, поскольку мы находимся внутри своей собственной языковой группы, как билингвы, допустим, как я билингвы могу говорить на русском и татарском, я не вижу для меня особенности татарского и русского языка, настолько само собой разумеется, что я их не различаю. С вашей точки зрения, в чем отличие
для вас постановки русского текста на татарском языке? В чем какие-то особенности, какие-то уникальные вещи, какие-то забавные вещи? Ну, что-то, что для вас стало каким-то запоминающимся именно в работе с языком? Сложность в том, что это язык другой языковой группы. То есть я как-то привыкла уже, благодаря тому, что смотрю какие-то иностранные сериалы, к тому, как звучит, там, не знаю, английский, а вот понять, как звучит татарский, к этому действительно нужно приспосабливаться. И главное понять, какие на нем интонации нормальные, живые, а какие мертвые, наигранные. Вот. Но не знаю, мне кажется, так как сейчас это не первый день лаборатории, у меня, правда, уже основная часть стресса прошла, и сейчас, татарский, ну и что? Ждем Нияза Игламова, чтобы сделать на него прогон, чтобы как-то он тоже сказал, на каком мы свете. Вот для меня сейчас вот это главное. Когда он приедет, когда он приедет, когда он приедет. К сожалению, когда я в какой-либо город приезжаю на постановку, то у меня практически нет времени по вечерам ходить в театр, потому что, например, даже сейчас, вот у нас в лучшем случае репетиция заканчивается в 9 вечера, и в 9 вечера ты уже не можешь никуда пойти ни на какой спектакль. То же самое до этого, когда приезжала в угол, у нас было не очень много времени, у меня тоже не было возможности по вечерам куда-то ходить, потому что очень удобно ходить в театр, когда ты в нем ставишь, то есть днем ты порепетировал, вечером сходил на спектакль, днем порепетировал, вечером сходил на спектакль, а так пока просто не получается. Как вы думаете, какой театр у нас будет завтра, послезавтра, и какое место в нем будут иметь национальные театры, в том числе незнакомый вам пока еще татарский театр? Мне кажется, театр сейчас двигается в сторону, когда он становится максимально разнообразным. То есть сейчас Зыгорь делает вообще спектакль-приложение на мобильном, то есть можно будет скачать спектакль и, идти со своим личным спектаклем в мобилке. Мне нравится, что театр сейчас притягивает к себе другие жанры, что он уже убедительно притянул к себе проекцию, современный танец, что в театре уже играют люди, которые киноартисты играют, или просто люди, которые не актеры, начинают в нем играть. Мне нравится то, как театр сливается с реальностью окружающей через вербатимы, и это тоже круто. Мне нравится, что сейчас для театра специально по заказу пишутся пьесы, когда театр говорит, вот у нас такая-то задача, такая-то проблема, и драматург уже решает конкретно эту задачу театра, а не то, что давайте при помощи «Чайки» Чехова поговорим про татарский, а? И мне кажется, очень здорово при помощи театра решать задачи, например, жизни в многонациональном городе. И, вообще это же может быть прикольно, может быть спектакль, где вообще часть актеров говорит по-русски, часть актеров говорит по-татарски, потому что, в принципе, как я понимаю, в Казани так и есть, что кто-то говорит по-русски среди людей, кто-то говорит по-татарски. И мне кажется, как раз-таки театр может сейчас ставить себе какие-то задачи, задавать вопросы и думать, как театральными способами он может эти задачи решать. Театр, и любое искусство, оно должно рефлексировать по поводу происходящего в окружающем мире, описывать этот мир и пропуская через себя, выдавая зрителям некую определенную картинку этого мира. Либо это должно быть такое старомодное назидание, с вашей точки зрения. Понятно, что я как человек, который сейчас сидит в джинсах, а не в кринолине и в кроссовках, и старомодность — это довольно странные вещи. И понятно, что сейчас все используют баннеры, проекции и так далее, потому что оно здесь и сейчас, так же, как когда-то Серебренников начал использовать бегущие строки. Мне кажется, очень круто, когда театр пытается понять, что же происходит сегодня, и использует на сцене переписки ВКонтакте, например. Это получается интерпретация.
Это реакция на современность, это реакция на то, что происходит вокруг. То есть, например, я могу посмотреть, что происходит на улице и сказать, ага, если там происходит вот это, то я буду делать театр вообще про другое. Если на улице все ходят с мобильными, я буду делать театр про то, как здорово обниматься с березкой. Это будет тоже реакция на окружающее. Самое главное, что я вижу, что происходит снаружи, и как театральный человек думаю, ага, если там вот это, то я тогда сделаю вот так-то. Ну и последняя тема, которую я хочу поговорить, о табу. Вот у нас есть законодательное табу, где законодатель нам говорит, что нельзя ругаться матом. Что вы по этому поводу думаете? И вторая часть вопроса, есть ли какие-то личные табу, либо вы считаете, что табу нет в искусстве? Ну, не знаю, мне кажется, про законодательные табу сейчас многие режиссеры научились их обходить. Ну, то есть, если на спектакле я говорю там «глядь», я могу это так сказать, что все будут понимать, что именно я сказала. И как раз-таки мы все знаем эти слова, и при правильной перестановке букв можно очень долго и радостно материться на сцене, все будут понимать, про что это, но при этом фактически мат произнесен не будет. Вот, это, мне кажется, как раз-таки задача на театральную соображалку. И мне кажется, что табу у каждого свои, и не знаю, мне кажется, пока я с ними не столкнусь вот так вот в спектакле, я не могу сказать, что у меня есть какие-то там странные табуированные темы. И мне кажется, еще есть театры с публикой, которая приучена к разному, и там, например, понятно, что, не знаю, там публика театра-практика московского, она театр уже видит одним образом, там публика, не знаю, там какого-нибудь традиционного суперклассического театра в регионе, она может видеть театр по-другому, но все равно это не значит, что там публике театра-практика нельзя показать Чехова в белых платьях, а публике театра в регионе нельзя показать современную пьесу. Мы же никогда не знаем, как это отзовется у людей, может быть, им только этого и надо было. И как раз, мне кажется, очень важно что-то показывать зрителю и получать от него обратную связь, потому что вполне может быть, что зритель татарского тюза сейчас скажет, что «Хей, да мы всегда ждали, когда вы уже начнете ставить современные пьесы, мы просто сидели такие, ну давайте скорее, а мы думали, что тут эпос нужен». Ну кто же знает, а может наоборот будет. Вот мы что-то делаем, ждем отзывы от зрителей. Мы же делаем ради них.